здесь вам не равнина, здесь климат иной. Идут лавины одна за одной, и здесь за камнепадом ревет камнепад. И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Кто здесь не бывал, кто не рисковал, тот сам себя не испытал. Пусть даже... Интересный участок. Вдоль реки. На карте подниматься туда. Не совсем понимаю, где здесь можно подняться. Везде такие крутые склоны. Но там еще лавина сошла. Ха. Куда здесь идти-то? Просто все вверх. Внизу не встретишь, как ни тянись, за всю свою счастливую жизнь десятой доли таких красот и чудес. Теперь вижу, все-таки вон там, по тому склону. Тогда я понимаю. Ха. Крутовато будет. Сошла небольшая лавинка. Это предупреждение. Как оно может быть? Нам вон туда. Куда-то. Фу. Не. Хороший склон. Еще вчера люди ходили, затоптали следы, идти полегче. Еще один крутой подъем, и дальше легче, или еще больше. Фу. Хорошо. Видимо, отдельные тут себе сделали привал, а дальше не пошли. Тяжеловато будет. До меня вчера только один ходил, остальные вон там развернулись. И дальше он не пошел. Тут его следы заканчиваются. Но, видимо, хватило. Фу. Хватило ли мне? Вон она, совсем близко. Фу. Это высокая гора. Сильно устал. Не до фильма. 233. 232. Иду, считаю метры. Оставшиеся. Это вершина. Фу, ну я и устал. Обалдеть. Высокая гора. С 200 метров на 1800. Фу. Почти на вершине. К сожалению или к счастью, это будет непоколённая вершина. Вон она, красавица, но последние 100 метров невероятно круто. И лед. Подняться может поднимусь, но спускаться, блин, не. Нет. Кому как хелтупта? А давай литфо брат, а литфо мне из. Надо барить 100 метров. Уп. Как вечным огнем сверкает днем вершина изумрудным льдом, которую ты так и не покорил. И пусть говорят, да пусть говорят, но нет, никто не гибнет зря, так лучше, чем от водки и от простуд. Другие придут, сменив уют на риск и непомерный труд, пройдут тобой непройденный маршрут. Другие придут, сменив уют на риск и непомерный труд, пройдут тобой непройденный маршрут.
отвесные стены, а ну не зевай, ты здесь на везение не уповай. В горах ненадежный ни камень, ни лед, ни скала. Надеемся только на крепость рук, на руки друга и вбитый крюк, и молимся, чтобы страховка не подвела. Надеемся только на крепость рук, на руки друга и вбитый крюк, и молимся, чтобы страховка не подвела. Мы рубим ступени, ни шагу назад, и от напряжения колени дрожат, и сердце готово к вершине бежать из груди. Весь мир на ладони. Ну что ж, не покорил вершину зимой. Будем покорять летом. Ждем, когда растает снег, и вперед туда же. Покорять непокоренные вершины. Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, и только немного завидуешь тем другим, у которых вершина еще впереди.